В финале Кубка, обладателей Кубков Европейских стран и торговлях. Но тогда все они были, были. в сегодня в деле. Не надо, не надо. Вот это мой внук, играет в футбол. Уже 4 года мы занимаемся. И пришли сегодня на День Киева и памятнику возложить цветы Лобановскому. Это был тренер, который завоевал с «Динамом» Кубок Кубка. Выиграли они 3-0. Который из них сделал такую великую команду вот впереди. Владимир Бессонов, Ваня Ремчук, Саша. Будущее Киевская Динамо, я нахожусь рядом с ними. Ну, может, ли вот с нами министр Спорта Жданов. В вот, друзья, аплодируйте. Звезды Динамо 86. Команда, которая принесла славу нашему футболу, не пришли поклониться своему тренеру. Потом пойду все на пресс-конференции. Вот раз я называл уже не раз все фамилии. Это была супер команда. Это наш великий тренер, это человек, который создал два великолепных коллектива, которые добились, скажу, огромных успехов на мировой арене, потому что Киевская Динамо и дважды признавалась лучшей командой среди команд. Поэтому мы приходим сюда, мы чтим и помним этого человека. Ну а встреча, встреча для нас это 30 лет. Вот видите, Ачанов сказал, что как один день пролетели 30 лет. Но нам очень приятно, что люди помнят, вспоминают эту команду. Динамо -это класс! Динамо -это школа! Динамо -это... Ну, что мы ждем от этой игры, чтобы люди увидели своих любимцев. Ну, вы понимаете, что это не спортивный интерес здесь. Просто мы собрали друзей, которые помнят и любят Киевского Динамо разных поколений. И вот они выйдут и рядом с великими футболистами будут на футбольном поле. Я думаю, что это большая честь для них. И нам тоже очень приятно, что эти люди пришли поздравить нас с этим праздником.